Ковалева, я мама твоих детей. Мои дети, они для меня, для многих э, в нашей сфере чемпионы. Да, это последняя фотография. В октябре мы участвовали в международном конкурсе по бально-спортивным танцам International 2017. Мы стали первыми в своей категории. Uh -huh. да. Очень много надо энергии, очень много надо сил для того, чтобы достигать высоких результатов. И расскажи, пожалуйста, что было до этого? Твоя дочка, я так понимаю, что когда... Э, когда ее... мы начали заниматься серьезно, у нас возникла сразу такая ситуация, не хочу негативные слова употреблять, да, когда здоровье начало спадать. И результаты русские, кто, может, знать, самые низкие показатели. Это когда говорят, что ваш ребенок дохленький. И он не, может, он, он не может посещать ничего сделать. культуры. Ему запрещали, говорили, ну, да, все. Надо сидеть дома, а физкультура освобождена. И я начала искать какие-то системы, какие какую-то поддержку для организма, для того, чтобы она смогла себя чувствовать комфортно, чтобы она не расходовала свою энергию, свои силы жизненные, да, необходимые для жизни. Потому что любой рекорд, любой, ну, любое спортивное достижение, оно дается или через натрыв, или с поддержкой надрыв – это не мой вариант, не мой выбор. Я выбрала поддержку. Я вспомнила о том, что когда-то давно, лет пять назад, я уже сталкивалась с коралловым клубом, но как-то не ставила целью да, второго образа жизни. И потом второй раз, когда я вспомнила об этом, я сразу же позвонила своей любимой Юлечке Куксе. Она мне сказала, да, я знаю, надо то-то, то-то, то-то. То есть обязательно была у нас схема. Обязательно был... Была система. Была система. Однозначно это был не один продукт. То есть нету ни одного продукта, которым бы мы не пользовались. Нам нужны они все. Ира, скажи, пожалуйста, вот что это такое? Это, это еще не все. Это часть, скажем так, что наград, что продукта. А скажи, вот ты, как ты думаешь, если бы ты не встретилась с коралловым клубом, было бы это все? А, начало пути было такое, было коралловый клуб и были врачи. И когда ты приходишь к врачу, и врач ребенку говорит, э, ребенок, ты уже взрослый, твоя мама живодер, она тебя дала в тяжелый спорт, она издевается над тобой, у тебя влезают пальцы, у тебя полетели колеса тебе ну, надо, надо делать уколы в э, тазобедренные суставы, надо делать уколы в пальцы. Э, то есть очень много было таких ситуаций, когда меня врачи называли живодером, потому что такие, э, ну то, что она терпела, какие она прошла в моменты, то есть не хочу об этом вспоминать, это был такой долгий путь к своей, к ее мечте стать чемпионкой. Но она терпела все, даже эту боль. И когда у нее появилась такая поддержка благодаря белорону, H-500, просто миллион препаратов, которые, продуктов, продуктов, продуктов. Да, которые поддерживали ее иммунитет, поддерживали энергетический уровень. На